Здравствуйте, меня зовут Елена Баженова, я рада вас приветствовать у себя в гостях. На масляной неделе все мы готовим блины. Я сегодня хочу вам показать, как я делаю кружевные блинчики. Готовятся они несложно, главное научиться быстро на сковороде рисовать кружева. Для рецепта мы возьмем молоко, блины будут на молоке, муку, яйца, сахар, соль и растительное масло. Все вроде бы обычное, да, ничего необычного нет. Тесто я буду замешивать в миске. Кто-то делает это в бутылке сразу же. Я сделаю традиционно. Пересыпаю муку. Так, разбиваю сюда яйца. Ой, бывает. Насыпаем сахара. Немножко соли. Сейчас чуть-чуть подмешаю. Растительного масла. И постепенно добавляем молоко и замешиваем жидкое тесто. Тесто стараемся делать без комочков. Так, теперь мне понадобится бутылочка. У меня есть вот такая бутылочка с наконечником, да, вот. Ну, это, я честно скажу, это для краски, от краски для волос. Я ее хорошо помыла, все сделала чистеньким. Можно использовать обычную бутылочку, при помощи гвоздика дырочку делаем, или вот использовать вот крышка, да, и насадочка от шприца кондитерского. Ну, отверстие немножко побольше надо сделать, и вот такая конструкция получается на обычную бутылку. Так, я беру свою бутылочку, переливаю сюда немного теста. Наверное, это придумала. Взяла насадочку и леечку. Леечка еще удобнее. Так. Закрываем. Ставим сковороду на разогрев. Немножечко, вот я уже ее разогревала, немножко просто она перегрелась. Я сейчас проверю. Угу. И начинаем быстро рисовать кружева. Ну, допустим, у меня будет сердечко. И кружева. С носиком вот удобнее. Если просто дырочка будет, то не так удобно рисовать. Так, и здесь какие-нибудь просто завитушечки. Все, ждем, когда поджарится. Буквально пару минут, и блинчик можно переворачивать. Но делаем это очень аккуратно, чтобы не порвать. Блинчик готов. Снимаем его. А теперь будем делать цветочек. Так, серединку. И лепестки. Такое занятие очень нравится детям. Мы вчера с сыном репетировали. Так друг у друга забирали вот эту леечку, чтобы бутылочку, чтобы нарисовать какой-нибудь рисунок. Цветочек готов. Еще такой вариант цветочка. А сын у меня вчера придумал паутинку. Решила поэкспериментировать, и у меня получилась вот такая вот рожица. Ну, это как бы зайчик должен быть.
Но еще надо тренироваться и тренироваться пока. Ну, просматривается. Займусь кружевами. Процесс приготовления кружевных блинов настолько увлекательный, что в этом принимает участие вся семья. И в результате появляются не только сердечки и цветочки, но и бабочки, смешные рожицы, звездочки, ну, может еще что-нибудь интересное. Готовьте с удовольствием и приятного вам аппетита!